14 августа 2014 года на рынке «Титана» появилась объединенная горно-химическая компания. За два года это государственное предприятие превратилось в ведущего игрока «Титанового рынка». Компании удалось преобразовать Иршанский горно-обогатительный комбинат из внутреннего поставщика в экспортеры продукции, а также расширить сбыт товара Вольногорского горно-металлургического комбината. В настоящее время объединенная горно-химическая компания поставляет продукцию в 30 стран мира, в том числе на новые рынки. О перспективных планах компании мы поговорили с первым заместителем генерального директора Гладушка Александром. Александр Владимирович, в августе компания отмечает двухлетие своего основания. Какие достижения есть за этот период? Я считаю, что за два года работы компании наибольшим достижением с учетом мировых кризисов на рынках титана содержащего сырья, является то, что мы обеспечили стабильную работу компании. Это одно из самых важных, самых весомых показателей деятельности нашей компании. За два года мы вошли в перечень самых крупных компаний Украины и самых больших налогоплательщиков Украины. Компания платит стабильные налоги в полном объеме, в сроки, предусмотренные законодательством. Мы выплачиваем заработную плату в полном объеме. Мы стараемся и не задерживаем заработную плату работникам предприятия. У нас произошло за эти два года несколько этапов повышения заработных плат. Кроме этого, компания постоянно отслеживает инновационные идеи нашего правительства, и мы пытаемся первыми внедрить в управление и в работу те новшества, те инициативы, в том числе нашего органа управления Министерства экономического развития. Мы перешли на систему электронных закупок «Прозора» с апреля месяца 2015 года. Это нам дает в первую очередь то, что мы сократили сроки закупок и мы надеемся и мы верим в то, что это нам поможет сэкономить денежные средства во время проведения процедуры закупок. За эти два года наверняка возникали трудности. Как преодолевали их? Трудности и возникают, и возникали, и они существуют. Это, это в общем, посылы каждого дня. Тем не менее, одна из самых больших трудностей, начиная с 2014-2015 года, это является мировой кризис на рынке титаносодержащего сырья. Это уже, по сути, общеизвестный факт, то, что рынки упали более чем в 2-3 раза. Соответственно, нашей задачей было обеспечить стабильную работу компании, не допустить остановки производств, не допустить простоев и сокращений массовых людей. И, соответственно, продавать продукцию. На сегодняшний день мы не останавливаемся на этом. Мы пытаемся выстоять на рынках. Более того, наша компания возобновила присутствие продукта на тех рынках, которые за 10 лет последних были либо утрачены, либо забыты. И вышли на новые рынки. Наша продукция появилась на новых рынках впервые за последних 10 лет. Продукция Иршанского гока появилась на международных рынках, в первую очередь Евросоюза. Это, по сути, является маленькой, но победой, и мы этим очень гордимся. На предприятии, к сожалению, сложилась ситуация с неэффективным управлением за 10 лет неэффективной системой управления внутри предприятия поэтому нами было принято решение провести оптимизацию. Что нам это дает? Нам дает это то, что предприятие при условии падения рынков дает нам выставить и выплачивать заработную плату всем в полном объеме и своевременно. Эта процедура будет продолжаться. Конечной целью оптимизации является то, что освободившиеся или сэкономленные средства мы Пустим на и уже пускаем на увеличение заработных плат, это произошло уже в Иршанском ГОКе. Очень скоро это произойдет в Вольногорском горнометаллургическом комбинате. Более того, оставшаяся сумма экономии планируется инвестировать в развитие и обновление основных средств и развитие предприятия. Александр Владимирович, какие важные события ожидают компанию в ближайшее время? На сегодняшний день на предприятии происходит несколько очень важных событий, среди которых в первую очередь это международный аудит. У нас аудит проводит компания KPMG, одна из крупнейших мировых лидеров в этой сфере деятельности. У нас происходит оценка активов. Для чего это происходит? Это происходит для того, чтобы мы Провели процедуру так называемой корпоратизации, преобразование государственного унитарного предприятия в акционерное общество 100% акций, принадлежащие государству. Эта процедура идет по решению Кабинета министров и под непосредственным руководством Министерства эконом развития. И итоговым результатом корпоратизации будет выход на процедуру приватизации и привлечение государством в первую очередь высокоэффективного международного и известного инвестора. Согласно утвержденного Министерством экономического развития плана корпоратизации, завершение корпоратизации планируется на конец осени, на 30 ноября. После этого должна начаться подготовка компаний к процессу приватизации корпоратизация с последующей приватизацией должна за собой мы ожидаем что она за собой повлечет следующие моменты первое изменения в подходах к управлению предприятием это мировая практика это международный менеджмент это международные стандарты это инвестиции развитие и новое дыхание предприятий это новые рынки это новые возможности. Мы это ожидаем, мы это верим, мы этого хотим.